Максим, что случилось в первом тайме? Сразу вопрос, потому что сами на себя были не похожи. <связывая> да я сказал бы, оба тайма играли так себе. Наверное, недооценка соперника. Я хотел бы в первую очередь поблагодарить команду Мрия. Они сегодня, по-моему, сыграли лучший матч в чемпионате. Молодцы, ребята. Вот. А нам это будет уроком, что каждый матч надо настраиваться и выходить с полной самоотдачей. Вот после водопоя переговорили первого с ребятами, что, так играть нельзя. Вроде и справились. Но опять же, сами себе миллион мечей забили. То есть этих мечей, как, как, правило, нам не хватает в концовке. Ну что ж, будем делать так, чтобы мы выиграли без дополнительных параметров. Чтобы мы выиграли пачка. очкам. Сегодня сложилось впечатление, что несмотря на то, что играли с аутсайдером, у вас была самая сложная игра из тех, что видел. Ну, да. Это верное впечатление? Вы, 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 вы совершенно правы, потому что, опять же, я говорил, команда молодая, в плане психологии очень тяжело ребят разбудить, достучаться. Они думают, что если мы играем с сильными командами на равных, то этих мы должны обыгрывать в полноги. Такого не бывает. Футбол не прощает без оладерности. И... И сегодня нам повезло. Спасибо.